Так, ну вот наша крестовина, о которой много споров было, что якобы это не в ней дело. Ну, вот нужно послушать, что это, оказывается, в ней дело все. Значит, вот этот ход у нас... Так, вот, значит, соединил я его к редуктору заднего моста. Там ничего не стал трогать. Значит, вот движение у нас тут тихое. Все без заедания. А вот здесь у нас уже идет вот этот звук, который постоянно при напряжении от машины напряг. Очень хорошо слышен. То есть так вроде ничего. Вот в этом положении. Так что крестовина у нас без маски. Надо менять крестовину. Вот так вот.